Глава 466. Усовершенствованный кристалл. Сколько колоний муравьёв мы истребили с тех пор, как мы путешествуем вместе? Спросил Ханли, глядя на трупы насекомых на земле. 7. Хотя мы столкнулись с множеством муравьёв, ни одна из колоний не состояла из 10 тысяч, сказала Юанья, стоя рядом с Ханли. Они уже путешествовали вместе полдня. Ханли нахмурился, услышав количество колоний, и его выражение стало угрюмым, как будто он был чем-то крайне обеспокоен. Немного подумав, он взмахнул рукой, созывая своих золотых прожорливых жуков, которые закончили поглощать трупы муравьёв. Они последовали его приказу и тут же вернулись в сумки для хранения духовных зверей. Затем Ханли спокойно убрал их. Что не так? Почему господин Даос Ханли выглядит таким недовольным? Мы уже пересекли большую часть пустыни, самый опасный район, остальной путь должен быть гораздо более безопасным. Юанья была в небольшом замешательстве, увидев выражение лица Ханли, и не могла не спросить. Безопаснее. Ты действительно в это веришь? Ханли взглянул на Юанья и ухмыльнулся. Неужели впереди еще больше опасностей? Юанья неосознанно нахмурилась. Безразличным выражением на лице Ханли сказал: «Я не знаю, сколько еще впереди опасностей, но я уверен в одном. Нам очень повезет, если мы не столкнемся с колонией муравьёв на поздней стадии. На данный момент мы можем столкнуться с какой-нибудь мегаколонией, которой есть муравьи на поздней стадии. Нам следует быть более осторожными на выходе. Если мы не столкнемся с какими-либо трудностями через полдня, то мы будем в безопасности». Лицо Юанья побледнело, но через мгновение она притворилась, что в порядке. Она заставила себя улыбнуться и сказала: «Вы параноик, не так ли? Надеюсь, что так». Ханли продолжил говорить, зная, как именно выглядят муравьи поздней. Хотя сила муравьёв поздней стадии была обычной, их удивительный интеллект наверняка мог создать им большие проблемы. Из-за их предыдущего разговора в течение следующих 4 часов они шли совершенно безмолвно. Однако вскоре произошло что-то странное. На их пути им не встретилось ни одной колонии муравьёв. Юанья заподозрила что-то неладное, и на её лице появился след беспокойства. Но после того, как бездумно взобрались на высокую песчаную дюну, они увидели то, что шокировало их. Эта Юанья была в ужасе. Она несколько раз пошевелила губами, но не смогла выдавить из себя ни слова. Выражение лица Ханли выглядело спокойнее, чем её, но все тоже был встревожен. Посреди песка стоял ледяной столб высотой около 100 метров. Ледяной столб был невероятно холодным. Он не только мерцал слабым светом, в нём также был чёрный гигант той же высоты. Гигант выглядел отвратительным. У него были широкие, сверкающие глаза и гладкая блестящая лысина, и он был заморожен в этой ледяной колонне. Слишком странно, спустя мгновение Ханли перевёл взгляд с гиганта и осмотрел следы на песке. Вся земля была покрыта отверстиями всех размеров, как будто здесь произошла великая битва. Странное выражение появилось в глазах Ханли, когда он снова уставился на гиганта. Но когда Ханли взглянул в глаза гиганту, она закричала от удивления. «Ханли, в чём дело?» Невольно спросила Юанья, повернувшись к нему. Ханли слегка улыбнулся в ответ. Затем он прищурился и выпустил своё духовное чутьё. Убедившись, что поблизости никого не было, он резко спустился по песчаной дюне и направился к ледяному столбу. Юанья нахмурилась, выразив своё недовольство излишней таинственности Ханли, и последовала за ним. В конце концов, ей придётся тратить магическую силу, чтобы противостоять высокой температуре, если она покинет диапазон ледяной жемчужины Ханли. Крылатые муравьи. Когда Ханли остановился в 40 метрах от ледяного столба, Юанья произнесла это с изумлением. На таком расстоянии она наконец смогла чётко увидеть истинный облик гиганта, который был образован из бесчисленного множества черных крылатых муравьёв. С расстояния он на самом деле выглядел как огромный монстр. Это было действительно слишком непостижимо. Но поскольку огненно-железные муравьи были внутри ледяного столба, было неизвестно, живы они или мертвы. В этот момент Ханли остановился и начал бормотать себе под нос, рассматривая ледяной столб. Осмотрев его, Юанья сказала: «Поскольку эти муравьи уже мертвы, давайте продолжим путь. Оставаться здесь — пустая трата времени». «Ты действительно уверена, что они мертвы?» «Они всё ещё могут быть живы», — сомневался Ханли. «Как они могут быть живы?» Юанья с изумлением взглянула на Ханли. В мириадах врат просвещения есть древнее сокровище под названием «Ледяное зеркало». Вы разве не слышали о нём? Если в этом зеркале отразится что-то живое, то оно тут же погибает, оказавшись в ловушке ледяного кристалла. Через несколько дней кристаллический ледяной столб исчезнет.
«Я никогда не слышал об этом прежде», — честно ответил Хань Ли. Этот ответ поразил женщину. Хань Ли еще несколько раз обошел огромный ледяной столб, а затем заговорил с задумчивым выражением на лице. «Согласно тому, что ты сказала, эти насекомые были уничтожены Ван Тиньмином. Если не он, что кто? Это ледяной кристалл ничем нельзя разрушить до того, как он сам исчезнет. В противном случае у ледяного зеркала не было бы столь великого имени». Юань Я взглянула на Хань Ли, догадываясь, о чем он думал. После того, как Хань Ли услышал это, он спокойно взглянул на нее. Затем он взмахнул рукой и выпустил своих золотых прожорливых жуков. «Вперед!» — приказал им Хань Ли и направил руку на ледяной столб. Золотисто-серебристое облако жуков тут же отлетело от него и накрыло вершину ледяного столба в мгновение ока. «Вы хотите, чтобы жуки уничтожали останки крылатых муравьёв? Ваши жуки могут быть свирепыми, но они не смогут проживать», но Юань Я не смогла договорить, как вдруг. Огромный ледяной гигант стал уменьшаться прямо на ее глазах с невероятной скоростью. В мгновение голова гиганта исчезла из виду. Юань Я открыла рот от удивления и не закрывала его какое-то время. Под изумленным взглядом женщины золотые прожорливые жуки полностью сожрали этот ледяной столб с гигантом внутри. Все, что осталось, это хрустальный шар размером с яйцо, который светил загадочным черным светом. Хань Ли улыбнулся, увидев, что появление этого шара, подошел к нему и поднял. Это был усовершенствованный кристалл, редкий материал, который формировался в пищеварительном системе животных, которые часто питались рудой, и часть которой оставалась непереваренной. Хотя мало кто знал о существовании этого кристалла, Хань Ли узнал об этом из древней книги, но до сегодняшнего дня не мог проверить истинность этих слухов. Но когда он увидел жемчужину в глазу гиганта огненно-железных муравьёв, он вдруг вспомнил об этом, и его сердце зашевелилось. Он не ожидал, что действительно сможет заполучить такой изысканный кристалл. Это был наилучший дополнительный материал для укрепления магических инструментов. Если этот материал добавить в магическое сокровище, то возросла бы не только его сила, но и прочность. После этого магическое сокровище было бы невозможно сломать, хотя было неизвестно, знал ли Ван Тиньмин об этом предмете или просто не заметил его, так или иначе это было на пользу Хань Ли. Если Хань Ли потратит время на усовершенствование своих облачных бамбуковых мечей с помощью этого материала, их сила выйдет на новый уровень. Хотя Юань Я не знал об этом изысканном кристалле, но она поняла по радостному выражению лица Хань Ли, что это наверняка ценный предмет. Однако она тактично промолчала о вещах, которые не имели к ней никакого отношения. Они молча продолжали свой путь. В чрезвычайно сыром каменном зале площадью около 200 метров и высотой около 30 метров была расположена транспортная формация. Помимо транспортной формации, которая стала в центре зала, у каждой из стен были огромные каменные ворота высотой около 10 метров. В настоящий момент каждая из дверей этих ворот была запечатана так же крепко, как тюремная камера. Также там было около сотни каменных столов и стульев. На некоторых этих каменных стульев сидели 6 культиваторов с различными выражениями на лицах. Великий мастер Цзень-инь, Лао Маньцинь и Ван Тиньмин были единственными культиваторами стадии зарождающейся души среди этих культиваторов, остальные были культиваторами на поздней стадии формирования ядра. Вряд ли кого-то из них можно было назвать слабым. Почти у всех на лицах были очень мрачные выражения. Никто не интересовался разговорами. Атмосфера в каменном зале была крайне напряженной, выражение лица великого мастера Цзень-иня было особенно жутким. Он уставился на транспортную формацию, а в его глазах постоянно мерцали вспышки злости. Глава 467. Больше сокровищ. Эти культиваторы были первыми, кто прошел путь льда и пламени. Черная пустыня и лес ледяных сосулек, естественно, не представляли угрозы для культиваторов стадии зарождающейся души, но для культиваторов на поздней стадии формирования ядра эти испытания были довольно трудными. Что касается еще более слабых культиваторов, то для них все еще намного сложнее. Лишь немногим из них удалось выжить. Цзень-инь и Лао Маньцинь и, естественно, беспокоились о судьбе Хань Ли. Если бы Хань Ли умер на пути расплавленной скалы, его кровавый паук погиб бы вместе с ним, унося с собой на тот свет их надежду на успех. Цзень-инь, привыкший всегда выигрывать, почувствовал себя особенно ужасно, намного хуже, чем Лао Маньцинь. Хотя Ван Тиньмин выглядел спокойным, он опустил голову и молча смотрел на свои мускулистые руки ледяным взглядом. Естественно, 3 этих культиваторов стадии зарождающейся души о странных изменениях на пути льда и пламени. Они были уверены, что эти изменения связаны со старейшинами Дворца Звезд, которые до сих пор еще не появились. Это разжигало в них еще большое беспокойство.
какова была цель действий Дворца Звезд. Неужели они действительно уничтожить всех культиваторов, как праведного, так и дьявольского? Да, время медленно шло в такой удушающей атмосфере. Мэн Хуцзы, Тянь Уси, старый фермер, Учжоу и костяной мудрец в конечном итоге вышли из транспортной формации. На лицах явно мысленно проклинали старейшин Дворца Звезд за эти изменения. Оставалось всего полдня до того, как транспортные формации из пути льда и пламени будут закрыты. Когда Цзень Инь увидел Учжоу, его выражение слегка смягчилось. Но поскольку Хань Ли все еще отсутствовал, его лицо снова стало мрачным. Учжоу смог пройти испытание, потому что ему, к счастью, заранее дали древнее защитное сокровище. Цзень Инь не ожидал, что ему нужно будет дать и Хан Ли такое сокровище, чтобы тот смог защитить себя. Лао Маньцинь и Мэн Хуцзы также чувствовали угрызение совести. В конце концов, у них было много могущественных древних сокровищ. Если бы они дали некоторые из них Хань Ли, им не пришлось бы беспокоиться о его выживании. С этой мыслью Цзень Инь мрачно взглянул на старика и Мэн Хуцзы. Старик в одежде конфуцианца с мрачным выражением смотрел на транспортную форму. Было очевидно, что он о чем-то думал. Мэн Хуцзы смотрел на крышу зала и почесывал подбородок, бормоча что-то про себя. При виде этого гнев Цзень Иня усилился, но вскоре он пришел в норму. Ему так пришлось смириться с тем, что он остался без кровавого паука, и ему также стоило подумать о том, что делать дальше. В этот момент костяной мудрец сидел, скрестив ноги, на каменном столе. Глаза у него были приоткрыты, он культивировал свою ци. Хотя он был немного удивлен отсутствием Хань Ли, но он не придавал этому особое значение. Он считал, что даже если у Хань Ли и была бы культивация на уровне поздней стадии формирования ядра, шансы на выживание у него были 50%. Однако он боялся, что без помощи Хань Ли он не сможет справиться с Цзень Инем. Костяной мудрец не знал, стоит ли ему принимать меры в небесном зале. Он раздумывал над тем, чтобы поискать другую подходящую возможность и потратить время на подготовку, увеличив свои шансы на успех. Его окутало чувство беспомощности, в результате чего он тоже стал проклинать старейшин Дворца Звезд. Что касается Вань Тиньмина и других культиваторов праведного Да, то они также злились на Дворец Звезд. Им ничего не оставалось, кроме как попросить поддержку у культиваторов поздней стадии формирования ядра. По мере того, как в каменном зале становилось все больше разных взглядов и зловещих замыслов, из транспортной формации вышли два старика в белом, которые были старейшинами Дворца Звезд. В этот момент остальные культиваторы кинули на них угрожающие взгляды. Один из стариков в белом притворился, что не заметил их ледяные взгляды и просто вошел в комнату. Затем он глубоко вздохнул и сказал: «Эх, кто из вас неосторожных культиваторов активировал эти жесткие ограничения на пути льда и пламени? Вы вызвали огромные изменения в каньоне. Мы двое не смогли предотвратить эти изменения, что привело к потере многих культиваторов. Нам очень стыдно за эту неудачу, и попросим прощения у мудрецов Дворца Звезд, как только они вернутся из своей столетней медитации». Хотя он и говорил слова сожаления, он выглядел совершенно довольным. Услышав это, культиваторы праведного и дьявольского Да стали еще больше проклинать их за такое бесстыдство. Неужели они и правда надеялись обмануть их такими оправданиями? Однако то, что произошло дальше, ничуть не удивило старейшин. Хотя все присутствующие культиваторы смотрели на них с ледяными взглядами, никто не осмеливался задавать вопросы. Мэн Хуцзы, Вань Тиньмин и другие культиваторы стадии зарождающейся души яростно взглянули на них несколько раз, но и они в конце концов отвернулись. Каждый из них размышлял о своих делах. Казалось, никто до сих пор не осмеливался спровоцировать Дворец Звезд. Два старика в белом переглянулись между собой с улыбкой и отправились в дальний угол медитировать. Хотя многие по-прежнему чувствовали в себе злость, никто не осмеливался действовать. В следующий момент транспортная формация вспыхнула яркой вспышкой, и из нее вышло два человека. Это были Хань Ли и Юань Я. Когда Цзень Инь увидел Хань Ли, его глаза загорелись радостным светом, и он закричал «Хань Ли», а затем стал махать Хань Ли рукой, как бы приглашая его подойти к нему. Мэн Хуцзы и Лао Маньцинь и также были приятно удивлены. Они переглянулись между собой и направились к Цзень Иню и Хань Ли. Хань Ли глубоко вздохнул про себя. Сказав Юань Я несколько слов, он направился к Цзень Иню. К счастью, Хань Ли знал, что эти эксцентрики дьявольского Да нуждаются в нем ради поисков сокровищ, поэтому он был спокоен. Более того, когда Хань Ли увидел костяного мудреца в каменном зале, он почувствовал облегчение. После того, как Цзень Инь позвал Хань Ли, он тепло поприветствовал его и принялся изображать из себя заботливого мастера и стал расспрашивать о том, как прошло его путешествие на пути расплавленной скалы. Хань Ли не собирался в подробностях рассказывать ему обо всем, а лишь ограничился кратким пересказом.
Он прекрасно понимал, что Цзень Иня это на самом деле не особо волновало. Как он и ожидал, великий мастер Цзень Инь не стал больше задавать вопросов и просто похвалил его. Старик-конфуцианец пристально наблюдал за Хань Ли и иногда менялся в лице, как будто на самом деле беспокоился за Хань Ли. Тем временем Мэн Хуцзи равнодушно наблюдал за ними со стороны, не проявляя инициативы, как и подобало ему с его статусом. Однако, когда Хань Ли хотел было вернуть ему ледяную жемчужину, Мэн Хуцзи слегка взмахнул рукой, показывая, что Хань Ли мог оставить ее себе. Казалось, эти старые эксцентрики ценили Хань Ли гораздо больше, поскольку все они были в одном шаге до входа во внутренний зал. Однако Учжоу с неприкрытой враждебностью смотрел на него со стороны. Изредка в его глазах поблескивало злобное сияние. Цзень Инь, казалось, заметил это и впился взглядом в Учжоу, передавая ему несколько слов. Учжоу внезапно опустил голову, и его выражение снова стало нормальным, когда он поднял голову. Пока Хань Ли общался с Цзень Инем и другими эксцентриками, он думал о том, должен ли он связаться с Костяным мудрецом. Оказалось, что у старых эксцентриков не было конкретного плана. Неужели они планировали действовать по обстоятельствам? Пока Хань Ли размышлял над этим, время испытания пути льда и пламени закончилось. Транспортная формация в центре зала бесследно исчезла. В каменном зале осталось около дюжины человек. В тот же момент вокруг них начали грохотать стены. Затем открылись 4 каменных двери, за каждой из которых был узкий проход из известняка. 3 из этих 4 коридоров ведут в свой собственный павильон, в котором находятся древние сокровища и лекарственные таблетки, оставленные древними культиваторами. Однако все эти предметы запечатаны, и каждый человек может выбрать только один предмет. После того, как человек выберет себе предмет, он тут же телепортируется на следующее испытание, границу фантастической иллюзии. Что касается последнего прохода, то он является прямым телепортом на следующее испытание. Тому, кому придется пройти по этому пути, не повезет, поскольку на следующее испытание он переходит без вознаграждения. Здесь также есть свои ограничения. Как только вы выбрали проход, вы не сможете повернуть обратно. Если есть те, кто не хочет идти на следующее испытание, вы можете остаться в этой каменной комнате. В течение дня вас телепортируют обратно в небесный зал. Всего наилучшего. При виде того, что появились проходы, один из старейшин дал объяснение, продолжая сидеть со скрещенными ногами. Когда другие услышали его, они равнодушно взглянули на него, а затем проигнорировали. Когда старейшина Дворца Звезд увидел это, он просто закрыл глаза. Похоже, их реакция его не сильно волновала. Глава 468. Световой павильон сокровищ. Культиваторы, добравшиеся до сюда и преодолевшие предыдущие опасности, не желали возвращаться с пустыми руками. Таким образом, они долго не колебались. Некоторые из них даже не подошли к каменным проходам и через мгновение уже исчезли внутри. Один за другим все они постепенно покидали комнату. При виде того, как команда Ван Тиньмина заходила в проход, эксцентрики дьявольского Да переглянулись между собой и не спешили войти в проход. Великий мастер Цзень Инь холодно взглянул на 2 старейшин в белом, которые продолжали медитировать. Немного поколебавшись, он вытащил яркий сверкающий лазурным светом браслет, сделанный из 4 бусин, размером с большой палец. Это защитная жемчужина. Она обладает чудесными эффектами укрепления рассудка и защиты души. С помощью нее ты сможешь сохранить рассудок, даже если опасность в границе фантастической иллюзии увеличится в несколько раз. Сказав это, Цзень Инь передал браслет Хань Ли. Хань Ли был в восторге от этого и радостно взял браслет, неоднократно выразив свою благодарность. Он уже давно слышал о знаменитой защитной жемчужине. Говорилось, что даже одна жемчужина может уберечь от неудач, связанных с потерей рассудка, во время культивации. Хань Ли был удивлен тем, что Цзень Инь дал ему браслет, на котором было целых 4 подобных жемчужины, чтобы он смог пройти последнее испытание. Судя по тому, что у Цзень Иня было не очень довольное лицо, когда он отдавал этот браслет, Хань Ли решил, что Цзень Инь захочет вернуть его, если охота за сокровищами будет неудачной. Однако в небесном зале плелось много зловещих заговоров. Даже эксперт стадии зарождающейся души, такой как великий мастер Цзень Инь, мог умереть, поскольку против него тайно замышлял костяной мудрец. Поэтому Хань Ли сильно сомневался, выйдет ли его мастер из небесного зала живым. Хань Ли надел браслет и тщательно осмотрел его. На первый взгляд могло показаться, что браслет их защитных жемчужин был сделан из дерева и золота, но это было не совсем так. Хотя они и пахли как сандаловое дерево, даже легкий аромат прочищал рассудок и поднимал настроение.
Как и ожидалось, браслет был просто замечательным. Конечно, браслета из защитных жемчужин уже должно быть достаточно для твоей безопасности, но мы не можем так рисковать. Поэтому, малыш Ханли, возьми этот талисман сокровищ, который я усовершенствовал из ночной лазурной иглы. Его сила превосходит обычные магические сокровища в несколько раз. Не стесняйся использовать его для своей защиты. Старик-конфуцианец достал лазурный талисман и с улыбкой передал его Ханли. Талисман сокровищ «Ночные лазурные иглы». Ханли был ошеломлен, услышав это. Это был талисман сокровищ от культиватора стадии зарождающейся души, принципиально нельзя было сравнить с обычными талисманами. Хотя божественная дьявольская молния в его облачных бамбуковых мечах была огромной, он не мог использовать ее на каждом шагу. С помощью этого предмета Ханли мог значительно повысить свою безопасность. Ханли взял талисман безо всяких колебаний и несколько раз поблагодарил старика. В этот момент Мэн Хуци молча достал кусок черных доспехов. Он был покрыт серебристыми чешуйками целине и казался довольно тяжелым. Цзень-инь при виде этого изменился в лице, в его глазах мелькнула жадность. Он тут же сказал: «Брат Мэн настолько великодушен, что решил дать это выдающееся сокровище моему младшему ученику. Я, его мастер и мой младший ученик, искренне благодарим тебя». Мэн Хуци взглянул на Ханли и сказал холодным тоном: «Я приобрел эту заветную броню более 100 лет назад, и она все еще полезна для меня. Но поскольку мое искусство уже достигло большого успеха, я отдаю его для защиты малыша. Когда придет время, тебе лучше не разочаровывать меня, иначе». Хе-хе. Глядя на него, Ханли было трудно сохранять спокойствие. Услышав слова Мэн Хуци, Цзень-инь был слегка недоволен, но вскоре он улыбнулся и сказал: «Хорошо. С этими сокровищами мой младший ученик, несомненно, будет в безопасности, независимо от того, с какими опасностями может столкнуться. Вперед за нашими сокровищами. Проходы не будут открытия вечно». Мэн Хуци и Лао Маньцинь были согласны с ним, но решались первыми войти в проход. Вместо этого они впервые пристально посмотрели на Ханли. Ханли был поражен на мгновение, а затем горько улыбнулся. Казалось, они боялись, что он испугается и передумает, поэтому хотели, чтобы он первым вошел в проход. Ханли с горькой улыбкой на лице вошел в проход. Культиваторы дьявольского Да с улыбкой переглянулись между собой, а затем все разошлись по разным проходам. Когда в каменном зале остались только два старика в белом, один из них сказал, не открывая глаз: «Тебе не кажется, что культиваторы дьявольского Да ведут себя несколько странно?» Второй старик нахмурился и ответил: «Хотя эти старые эксцентрики пытались помешать нашим планам, судя по всему, они высоко ценят этого мальчишку на ранней стадии формирования ядра. Они отдали ему столько защитных предметов». Перемолвившись этой парой фраз, молчание возобновилось. Затем первый старик снова спросил серьезным тоном: «Что ты думаешь по этому поводу?» Единственное, что интересует этих странных эксцентриков, это небесный котел во внутреннем зале. Очевидно, этот сопляк на ранней стадии формирования ядра может помочь им заполучить его. Небрежно ответил второй старик. Если бы Ханли услышал их, он бы потерял дар речи. Эти двое были поистине очень хитрыми и догадливыми. Всего лишь пара слов им понадобилось, чтобы докопаться до истины. Ханли бы определенно стал бояться и уважать их. Заполучить небесный котел. Они все еще мечтают об этом. Если у них нет специальных зверей, которые уже давно вымерли в области моря рассеянных звезд, все будет бесполезно. В противном случае мудрецы Дворца звезд уже захватили бы его несколько поколений назад. С презрением проговорил второй старик. Может быть. Возможно, у некоторых, кто вошел в проход, большие амбиции и большая удача. В конце концов, в последнем появлении Небесного Дворца одному эксперту почти удалось захватить небесный котел. Хотя этот человек смог только приоткрыть крышку в последний момент, а небесную пилюлю захватили другие, у Вань Тиньмина есть золотой шелкопряд. Так что, возможно, у него есть шанс. В этом случае нам лучше проследить за ними. Будет лучше, если они не смогут заполучить небесный котел. Если им действительно удастся приобрести это сокровище, мы не сможем допустить, чтобы небесные пилюли попали в их руки. Конечно. Ханли не знал, что он привлек внимание старших старейшин Дворца звезд. В это самое время он поднимался по извилистой лестнице из известняка. Вскоре после того, как он вошел в проход, пред ним предстала извилистая известняковая лестница. Вот уже в течение того промежутка времени, который бы понадобился, чтобы доесть еду, он продолжал подниматься по ней. Любопытство Ханли только возрастало. Как далеко ему еще идти, пытаясь усмирить сомнения в своем сердце, Ханли продолжал подниматься по лестнице. Поднявшись еще на 400 метров, Ханли увидел свет света.
Он тут же взбодрился и ускорил шаги, направляясь к выходу. Сердце Хань Ли вздрогнуло, когда он увидел, что близок к выходу. Он ускорился еще больше. Выйдя из прохода, он очутился под мрачным, темно-желтым небом. Все небо было закрыто облаками, и солнца не было видно. Это было непостижимо огромное цилиндрическое пространство. Его площадь достигла около 4000 метров. На первый взгляд оно могло показаться довольно узким, поскольку границы этого пространства состояли из толстых стен тумана, через которые ничего не было видно. Он стоял рядом одной из таких стен тумана, и рядом в воздухе парил нефритовый мост около 40 метров в длину. Мост был выгравирован изысканными драконами и фениксами. Мост вел к прямоугольному павильону, который плыл в центре этого пространства. Павильон состоял из 2 этажей, полностью построенных из нефрита, более 100 метров в высоту. Он ярко сиял в воздухе, словно это был дворец из загробного мира. У входа висела золотая надпись «Световой павильон сокровищ», написанная древними иероглифами. Хань Ли осторожно ступил на мост и пристально взглянул на павильон. Хотя павильон был невелик, из него выходили сильные духовные колебания ци, а также все здание было окутано слоем белого флуоресцентного тумана. Казалось, это было чрезвычайно грозное ограничительное заклинание. В конце концов, Хань Ли стал медленно продвигаться вверх по нефритовому мосту, направляясь к павильону сокровищ. Пройдя половину пути, Хань Ли невольно взглянул вниз. Перед его глазами тут же предстала черная бездна, леденящее сердце. Глава 469. Приобретение сокровищ. Несмотря на то, что Хань Ли обычно был стойким, это зрелище встревожило его ум, оставив его в оцепенении. Стараясь игнорировать чувство дискомфорта, он высвободил свое духовное чутье и отвернулся, ничего не обнаружив. Несмотря на огромную силу его духовного чутья, он ничего не увидел в бездне. Затем Хань Ли продолжил свой путь без колебаний. Как только он приблизился к павильону, он, наконец, смог оценить реальный размер павильона. Он был, по крайней мере, в 4 раза больше, чем обычные здания. Вход представлял собой арочную дверь высотой в 6 метров и был покрыт завесой желтого цвета. Оказавшись прямо перед этой завесой желтого света, Хань Ли остановился и задумался. Взмахнув рукой, из нее по вспышке вылетел лазурный сияющий меч. Он слегка коснулся им световой завесы. Световая завеса заребила, пропуская в себя меч без малейшего сопротивления. Хань Ли немного удивился этому. Затем он убрал свой лазурный сияющий меч и просунул сквозь световую завесу свою руку. Он почувствовал, будто окунул руку в холодную воду. Без каких-либо дальнейших колебаний Хань Ли шагнул вперед и исчез в световом барьере. Однако, пройдя арочные двери, Хань Ли пришел в изумление. Пред ним предстали ряды круглых нефритовых столов длиною около метра, разных по размеру. Над каждым из них были мерцающий световой барьер, который словно скрывал за собой что-то. Хань Ли стал пристально взглядывать в них, пытаясь подавить волнение. Когда Хань Ли впервые увидел надпись «Световой павильон сокровищ», он уже понял, что наткнулся на нечто необычное. В этом павильоне, скорее всего, были древние сокровища. Казалось, что люди, которые были здесь, либо поднялись на 2-й этаж, либо уже выбрали древние сокровища и пошли дальше. С этой мыслью Хань Ли стал осматривать нефритовые столы. Как он и ожидал, в зале были столы, на которых не было ни сокровища, светового барьера. А где лестница на 2-й этаж? Хань Ли был немного озадачен. Он огляделся по сторонам, но не смог найти ее. Осмотревшись еще раз, Хань Ли странный нефритовый стол. Этот нефритовый стол стоял позади всех остальных столов. Он выглядел чрезвычайно гладким, а также на нем были выгравированы странные символы. Хань Ли осмотрел его повнимательнее и, опираясь на собственные знания о заклинаниях, пришел к выводу, что это была простая транспортная формация особой форсы. Затем он медленно прошел мимо рядов нефритовых столов и посмотрел на древние сокровища, которые на них были. Посмотрев на них, Хань Ли нахмурился. Что-то это не слишком похоже на древние сокровища. Осмотрев несколько десятков нефритовых столов, Хань Ли полностью потерял интерес. Он стоял на месте, скрестив руки и что-то бормоча про себя. Предметы на нефритовых столах были недостойны названия древних сокровищ. Все они были либо копьями, либо алебардами, выполненными под древность. Хотя все они сверкали разноцветными древними ци, Хань Ли прекрасно понимал, что эти предметы были такими же, как и летающие мечи и другие магические сокровища, которые использовались в настоящем. Они совершенно не обладали какими-либо исключительными способностями. Конечно, нельзя сказать, что они были бесполезны.
Но поскольку у Хань Ли были облачные бамбуковые мечи, все эти предметы мало интересовали его. Ему нужны были древние сокровища, у которых были необыкновенные способности, такие как его цветочная корзина. Думая об этом, Хань Ли осмотрел пол в страхе, что мог что-то упустить. Затем он вздохнул и без колебаний двинулся к транспортной формации. Он подумал, что предметы второго этажа непременно должны были отличаться от этих. Установив несколько духовных камней на транспортную формацию, Хань Ли очутился на втором этаже по вспышке яркого света. Это второй этаж светового павильона сокровищ. Хань Ли слегка прищурился, вглядываясь перед собой. Перед ним была небольшая комната, в которой, помимо огромного сферического светового барьера, не было ничего. Световой барьер был около 40 метров в высоту и висел примерно в 3 метрах от пола в центре комнаты, сияя мягким лазурным сиянием. Несколько десятков разных древних сокровищ спокойно плавали внутри. Среди них были различные свитки, нефритовые пластинки, странные чаши, черные флажки, а также множество других предметов, которых Хань Ли никогда не видел прежде. Кроме того, там было еще 2 необычных предмета. Когда Хань Ли увидел это, он был в восторге, потому что понял, что он пришел в нужное место. Однако эти предметы были не просто так открыто выставлены. Если бы их легко можно было забрать, их бы уже давно забрали. С этой мыслью Хань Ли медленно пошел к световому барьеру, заложив руки за спину. Обойдя вокруг него несколько раз, он остановился и открыл рот, выплевывая длинный лазурный меч. Несколько раз покрутив его над головой, он ударил им в нижнюю часть светового барьера. Дзынь. В том месте, куда Хань Ли вонзил свой меч, световой барьер засверкал, заискрился, однако на нем не было никаких повреждений. Хань Ли не был особенно удивлен этим. Это лишний раз доказывало, насколько ценными были эти сокровища. Придя в взволнованное состояние, Хань Ли открыл рот и выплюнул из себя 8 маленьких мечей. 9 мечей загудели и объединились в огромный лазурный меч. «Вперед!» — проговорил Хань Ли. Огромный меч поразил световой барьер с невероятной силой. Бум! В этот самый момент в световом барьере появилась большая дыра. Хань Ли был вне себя от радости, но прежде чем он успел даже сдвинуться с места, огромная сила внезапно отбросила огромный меч от светового барьера. Вспыхнув голубым светом, световой барьер вернулся в норму. Хань Ли был поражен. Затем он принялся осматривать барьер с мрачным выражением на лице, почесывая подбородок. Вскоре после этого выражения на лице Хань Ли немного смягчилось, и он слегка улыбнулся. Он указал на огромный меч, заставив его снова рассыпаться на 9 маленьких мечей. Вернув их в свое тело, он, недолго думая, потянулся к своей сумке для хранения духовных зверей и выпустил своих золотых прожорливых жуков. Жуки вылетели из сумки, громко жужжа и сверкая золотисто-серебристым светом. Хань Ли негромко свистнул и направил рой насекомых в сторону светового барьера. В одно мгновение насекомые окутали нижнюю часть светового барьера. За несколько мгновений насекомые прогрызли отверстие диаметром в метр в световом барьере. Световой барьер начал ярко сверкать синим светом, заставляя круглое отверстие искажаться и сжиматься. Барьер восстанавливался быстрее, чем жуки поедали его. При виде этого Хань Ли не смел колебаться. Он сразу же превратился в полоску тонкого лазурного света и мгновенно влетел в отверстие перед тем, до того, как оно закрылось. Лазурный свет исчез в световом барьере, и Хань Ли очутился внутри него. Он осторожно плавал среди множества древних сокровищ внутри светового барьера. Их аура заставила его почувствовать себя несколько странно. Однако Хань Ли не осмелился медлить и тут же высвободил свое духовное чутье, пытаясь исследовать интенсивность духовной ци древних сокровищ. Однако это не принесло никаких результатов. Внутри светового барьера его духовное чутье не смогло покинуть пределы его тела. Таким образом, он мог полагаться только на свой опыт и интуицию, чтобы выбрать сокровище. У Хань Ли не было выбора, кроме как пристально осмотреть эти сокровища своими глазами. Странный клинок. Нет, это обычное магическое сокровище, а не какая-то древность. Командный медальон. Нет, на нем выгравировано изображением странного зверя. Он ничем не отличается от застывших птиц янь и содержать души духовных зверей. Малый барабан. Что это? Я не знаю его применения, так что не стоит тратить на него свое время. Один за другим Хань Ли изучал древние сокровища, пытаясь выбрать нужное. В конце концов, Хань Ли остановился на 3 предметах: золотое овальное зеркало, пятицветный медный браслет и просторный черный плащ. У Хань Ли, естественно, были свои причины, почему он их выбрал. Излишне говорить об этом золотом зеркале, поскольку все магические зеркала обладали исключительными способностями. Хань Ли не хотел пропускать такое мощное сокровище.
Что касается пятицветного медного браслета, то в нем одновременно находилось 5 различных элементов. Хотя он не знал его способностей, он знал, что этот предмет не может быть слабым. А вот плащ. Глава 470. Странные черные доспехи. Среди всех 3 сокровищ Хань Ли сосредоточился на черном плаще. Плащ выглядел очень своеобразным, он состоял из 2 слоев ткани. Подклад был сделан из серебряной нити, а верхняя часть — из перьев неизвестной птицы. Перья испускали флуктуирующий, кровавый темно-красный свет, что выглядело довольно странно. Хань Ли первый раз видел подобное магическое сокровище, поэтому ему было интересны его способности. Хань Ли предположил, что это древнее сокровище обладало либо защитными, либо маскирующими свойствами. Для Хань Ли это было именно то, в чем он нуждался больше всего, если он хотел выжить во внутреннем зале, где на каждом шагу его подстерегали враги. Однако, глядя на 3 этих магических сокровища, Хань Ли не мог определиться. Как только он возьмет один предмет, его тут же телепортируют из павильона. Ему нужно было все тщательно обдумать. Разумно сказать, что золотое зеркало было самым безопасным выбором. Хань Ли был почти уверен, что оно обладает значительной магической силой и сможет значительно увеличить его собственную силу. Что касается пятицветного медного браслета, то он определенно мог его удивить своими способностями. Его синергетические свойства и разноцветный блеск делали этот предмет довольно загадочным. Что до плаща, то была вероятность того, что этот предмет мог ему оказаться очень полезен. Возможно, это спасло бы его жизнь в момент опасности. Хань Ли все еще колебался между 3 этими предметами. Хотя он был рад, что у него появилась возможность так легко заполучить столь мощное сокровище, он был обеспокоен тем, что он терял при выборе одного из сокровищ. Спустя некоторое время Хань Ли глубоко вздохнул и успокоился. Немного пробормотав про себя, в его глазах вспыхнул энергичный свет. Казалось, он принял решение. Эта неожиданная мысль встревожила его сердце. Согласно знаниям Хань Ли об ограничительных заклинаниях и ограничениях, в этой комнате было высокоранговое ограничительное заклинание, которое невозможно было обмануть и которое работало таким образом, что была задействована вся часть помещения, за исключением центра формации. Если бы он смог найти центр формации, то он смог бы снять ограничительное заклинание. Другой вариант был насильственное удаление ограничительного заклинания. В противном случае его бы автоматически телепортировало отсюда. Оба этих варианта были недопустимы для Хань Ли. Только специалист по ограничительным заклинаниям уровня великого мастера мог найти центр формации. Что касается насильственного удаления ограничительного заклинания, то этот вариант был ничуть не лучше, поскольку в случае неудачи Хань Ли мог лишиться рассудка. Учитывая то, сколько эксцентриков в стадии зарождающейся души здесь бывало до него, то ни он не хотел питать иллюзий, что культиватору на стадии формирования ядра, такому как он, удастся сделать это. Однако у него были знания о том, как разрушить формацию. Эти знания он получил от Синь Жуинь, гениального мастера по созданию ограничительных заклинаний. В ее записях описывался теоретический ответ на локальные ограничительные заклинания, которые могли временно отключить часть областей формации. Хотя это отключение длилось всего несколько мгновений, этого было достаточно, чтобы Хань Ли смог взять дополнительное древнее сокровище. Этот метод требовал, чтобы собственная духовная сила культиватора была полностью отделена от содержащейся энергии в комнате на время, не оставляя ни малейшей связи с ней. После того, как Синь Жуинь указала это в своих записях, она также добавила, что ни один культиватор стадии зарождающейся души не сможет совершить такой подвиг. Этот метод был всего лишь полетом ее воображения. И если у культиватора действительно были такие удивительные способности, ему не пришлось бы справляться с этой проблемой, поскольку он мог просто разрушить эту формацию своей собственной силой. В конце концов, культиваторы этого мира были в лучшем случае способны к методам сокрытия ци, чтобы спрятать свою ци. Как они могли бы разорвать свою собственную связь с духовной неба и земли? Когда Хань Ли прочитал это в своей пещере бессмертного, он тут же подумал о способности золотых прожорливых жуков поглощать энергию неба и земли. Тогда у него не было интереса к этому, и он всего лишь провел небольшой тест с жуками и потом забыл. Но теперь, когда Хань Ли вспомнил это, он не мог подавить в себе горячее желание проверить это. Немного все обдумав, Хань Ли пришел к вывожу, что у него были большие шансы на успех. Даже если бы ему это не удавалось, он все равно мог бы приобрести одно древнее сокровище, ничего не теряя. С этой мыслью Хань Ли больше не колебался. Он взмахнул обеими руками и вытащил сумку для хранения духовных зверей. Несколько десятков тысяч золотых прожорливых жуков тут же вылетели, превратившись в огромное, гудящее облако насекомых, которое скопилось вокруг Хань Ли.
Хань Ли не обращал внимания на рой насекомых, а вместо этого он пристально уставился на 3 древних сокровища. Немного подумав, он бросился к черному плащу вместе с его роем насекомым, который следовал за ним по пятам. Когда Хань Ли был в 3 метрах от плаща, он почувствовал небольшое изменение в окружающей его духовной ци. Он поспешно остановился и изменился в лице. После того, как он сделал руками жест заклинания и начал свистеть, жуки внезапно стали беспокойными и стали метаться вокруг Хань Ли, словно стрелы. В мгновение ока они покрывали все его тело плотным слоем, погрузив его в море серебра. Когда жуки покрыли Хань Ли, он все еще продолжал свистеть. Его свист становился только громче. В этот момент жуки на его теле начали визжать, повторяя свистки Хань Ли. Визги жуков постепенно становились громче, пока, наконец, они не стали визжать в унисон. В этот момент Хань Ли остановил свой свист и замолчал. Внезапно произошло нечто невероятное. Визги насекомых, которые ползали по его телу, разделились на высокие и низкие, в этот момент их тельца стали покрываться черными пятнами света. Постепенно черные пятна света становились все больше, пока, в конце концов, не образовали одну большую сферу. Черная сфера постепенно стала увеличиваться, словно расцветающая хризантема, образуя угольно-черные доспехи под собой. Эти непроницаемые доспехи покрыли и Хань Ли, и жуков. Как только доспехи полностью трансформировались, визги жуков прекратились. Сквозь эти странные черные доспехи ничего не было видно. В этот момент Хань Ли начал двигаться. Его рука, покрытая странными черными доспехами, со скоростью молнии двинулась к плащу. В следующее мгновение Хань Ли неуклюже повернулся и метнулся к пятицветному медному браслету. В тот момент, как Хань Ли схватил плащ, его окружил сверкающий синий свет. Как только лучи этого света коснулись его странных черных доспехов, они тут же исчезли. Синее свечение в результате этого стало сверкать еще ярче, пытаясь насильственно подавить черные доспехи. Хань Ли сгорал от нетерпения, но его движения все еще оставались осторожными и гладкими, опасаясь, что что-то может пойти не так. Передвинувшись на 20 метров, Хань Ли чувствовал, будто он совершил трудный поход в течение 2 часов, прежде чем, наконец, оказался перед пятицветным медным браслетом. Едва подавив свой дикий восторг, Хань Ли быстро схватил его своей рукой, окруженной черными доспехами. В то же самое мгновение, как Хань Ли коснулся браслета, его черные доспехи разрушились под давлением синего света. Доспехи рассыпались на мелкие пятна и тут же полностью исчезли. Прежде чем Хань Ли смог отреагировать, его засосало в голубой свет, и мир изменился вокруг него, заставив его исчезнуть бесследно. В мгновение ока после ослепительного синего света Хань Ли появился в маленькой каменной комнате. Немного пошатнувшись, он поймал точку опоры и встал прямо, начав тут же осматриваться. Он сразу вздохнул с облегчением. К счастью, вокруг не было никого. В противном случае, они бы тут же увидели, что он весь был покрыт слоем ползающих по нему жуков. Немного подумав, Хань Ли свистнул. В этот момент жуки покинули его тело и снова превратились в сверкающее золотисто-серебристое облако над его головой. Особо не задумываясь над жуками, Хань Ли поспешно взглянул на 2 предмета в руках. Хотя он уже рассматривал их, он не мог сдержать чувство восторга от того, что эти предметы были в его руках. Он нежно погладил каждое из 2 древних сокровищ. Плащ был очень легким, приятным и теплым на ощупь, в то время как пятицветный медный браслет казался холодным. Полюбовавшись какое-то время на 2 этих сокровища, его внимание переключилось на каменную комнату. Она была совершенно пуста, кроме транспортной формации, которая привела его сюда, и прямоугольного прохода в ней не было ничего примечательного.